Ну, всем привет, уважаемые любители печного дела, будущие заказчики. Их вот закончили, значит, на печку. Труба, сэндвич, литье рубцовское применялось к этой печи. Печь двухколпаковая. Вот это, значит, задвижка летнего хода. Это общая задвижка. Ну и духовка. Духовочка. Чугунная духовка. Единственный минус, что нету листов для этой духовки. Почему-то не идет. Почему-то Рубцовский литейный завод это не предусмотрел. Попробуем сейчас напрямую открыть. И двери. Так. Типа каминный режим. Честно говоря. Закрыл. Печь под отделку. Находится печь в деревне Ярское. Ну вот и все.